Генеральный спонсор программы «В гостях на кухне» – мебельная компания «Наша кухня». Мебельная компания «Наша кухня». Прекрасный выбор в вашу квартиру. Проспект Строителей 3А, Калинина 9, Пушкина 45, Антонова 76, проспект Строителей 152Б, торговый центр Берлин. Здравствуйте, с вами программа «В гостях на кухне» и я ее ведущий Заур Расулов. Сегодня я пригласил себе в гости директора базы отдыха «Костер» Жанну Рафаэловну Коптеву. Здравствуйте, Жанна. Здравствуйте. Жан, смотрю, стол пустой. Да, сегодня у нас будет необычная программа. Мы хотим показать нашим гостям, какое новое направление мы открыли. На своей базе, да? Да, на своей базе, и не только на базе, то, что мы можем, какие услуги оказать нашим гостям помимо нашей базы. Что же это за услуга? Естественно. Стол пустой. Естественно, мы хотим заботиться о наших гостях, о наших дамах, чтобы у них, так как впереди Новый год, чтобы у них не было ни забот, ни хлопот, чтобы они не тратили время на закупки, мы решили организовать помощь в доставке вкусных блюд. Вкусных блюд? Вкусных, да. Ну что, доставляем? Да, сейчас только надо сделать один телефонный звоночек, и быстро нам все привезут. Мы позвонили по номеру 717-888, и вот что у нас получилось. Вот посмотрите, уважаемые телезрители, что может директор базы «Костер». Это, конечно, не весь перечень блюд, который мы можем предоставить. У нас также имеется мы готовим блюда на костре, в казане. Как-то в вашей программе я уже готовила татарский суп. Было. Также мы готовим солянку, суп с копченостями, уху, по возможности плов. То есть наши любимые гости уже знают определенные блюда и заказывают. Мы можем организовать для вас любой стол. Мы, конечно же, учитываем все ваши предпочтения, вкус, что вы больше всего любите. У нас есть определенные блюда, которые у нас чаще всего заказывают. Некоторые гости, даже попробовав наше меню, заказывают даже домой. На любые, кстати, мероприятия. Я смотрю, какая вкусная рыба. Да. Вот, уважаемые телезрители, обратите внимание на эту очень вкусную рыбу, которую вы можете заказать по телефону 717-888. И вот такой примерно стол. И главное, недорого, я думаю. Да, и без минимального заказа. Без минимального заказа. Ну, расскажите нам, пожалуйста, что у вас там новенького на вашей базе «Костер». Мы у вас летом, помнится, были. Так было здорово. Да, мы сейчас активно работаем над тем, чтобы нашим гостям предоставить более уютную атмосферу и качественный отдых 24 часа в сутки. На данный момент у нас идет реконструкция административного здания, где у нас откроется несколько новых комнат. То есть это будет релакс-комната. Также у нас будет детская игровая комната со своими зонами, и всем детям у нас будет комфортно. Хотим открыть, думаем, для любителей бильярда комнату, которая тоже будет работать круглосуточно. Многие гости думают, что привыкли, что база отдыха всегда находится за городом. Нет, уважаемые гости, мы находимся в черте города 5 минут от центра. На самом деле, да, мы у них были в гостях, и даже не скажешь, что это город. На самом деле, лес, здорово. А скажите мне, пожалуйста, вот сейчас в преддверии Нового года, вообще, вы как, какая-то программа у вас есть или что, как подготовились-то? На данный момент у нас существует разный выбор акций, то есть как бы осенние пока акции. То есть, в принципе, у нас можно провести любое мероприятие, начиная... И свадьбу. И свадьбы, и второй день свадьбы, и мальчишник, девичник, там активные игры на свежем воздухе, это пейнтбол, стрельба из арбалета, детские спартакиады, пикники, то есть все, что вы предпочитаете. То есть вы конъюнктуру, так сказать, вот этого рынка отдыха вы отслеживаете, да, что да. людям надо. Естественно, уже есть постоянные гости, которые приезжают стабильно, например, поиграть в пейнтбол, потом попариться в баньке. То есть кто-то просто приезжает поплавать в бассейне, кто-то просто приезжает провести время в наших беседках, пожарить шашлыки.
также все объекты у нас со своей закрытой территории. Полностью уличная веранда у нас оснащенная мангалом, шампура, решетки, казан, вода. То есть все у нас есть. Все для людей. Все для людей. Вот, да. дорогие телезрители, звоните, обращайтесь, приезжайте. И мы работаем круглосуточно. Вот так, круглосуточно. А скажите, пожалуйста, вот в этом году, вот насколько я знаю, значит, с выездом за границу, ну, многие, наверное, точно не поехали за границу. Вот в этом смысле, скажите, у вас больше народу было в этом году вообще? Могу сказать, что да, потому что я все равно, как хозяйка базы, я переживала за это, что все-таки все говорят кризис, но многие гости, какой-то поток у нас увеличился новый. Отказались от заграницы? Отказались от заграницы, отказались от каких-то выездов даже за территорию Пензы. И все приезжали к нам и достойно проводили свой отдых и оставались все довольны. Ну а что, на самом деле у вас там здорово, в общем-то, от суеты, от мирской, буквально там, можно сказать, в 10 минутах. Да, в 10 минутах все приезжают. Центр, можно сказать, даже вот так. А тем более, когда мы с лета начали практиковать вот эту доставку, то есть многие даже детские дни рождения, какие-то просто, даже просто банкеты или переговоры проводили у нас на свежем воздухе. Жанна, а вот скажите, сейчас очень многие предприятия, организации предлагают всевозможные акции, предложения для своих клиентов. У вас как в этом направлении? У нас сейчас существует осенняя акция, то есть в будние дни у нас 30, 40, 50%. 50%? Да, даже такая. Когда гости снимают даже на сутки у нас наши объекты, это уже более 50%. Ну и, естественно, у нас есть мини-бонусы, когда наши гости оплачивают 10 часов, мы им дарим 2 часа в подарок. Если вы отдыхаете в нашем вип-домике «Беатрис», вам предоставляется скидка на наши сауны. У вас вип-домики есть? Да, у нас есть новые. Что это такое вип-домик? Вип-домик – это замечательный домик, который в классическо-современном стиле, с винтажными предметами, своя собственная закрытая территория. Без соседей. Без соседей. Никто не увидит, никто не услышит. Если вы не хотите там уединиться парой, вы можете взять компанию и отлично провести свой вечер. И вас также никто не будет беспокоить. Отлично, отлично. Что-то у вас еще, новиночки какие-нибудь вы придумали за лето? Да, мы придумали, так как у нас сейчас тоже практикуются девичники, мальчишники, мы нашим гостям предоставляем несколько вариантов проведения этих праздников. То есть многие у нас проводят, молодые люди, проводы в армию. То есть мы тоже предлагаем всякие розыгрыши. То есть, в принципе, мы можем предложить вам все. Мы работаем с профессионалами и можем вам организовать любое мероприятие. Серьезная у вас организация. Ну, приходится, да. База «Костер». Телефон 717-888. Интересно. Жан, скажите мне, пожалуйста, я вот вообще очень большой любитель бани. Вот, вы неоднократно говорили, что у вас баня. Расскажите вот поподробнее про баню. Наши гости могут выбрать то, что они больше предпочитают. Например, это баня на дровах. Самая замечательная баня – это истинные парильщики, только предпочитают ее. Это большая баня, 300 квадратных метров. 300 квадратных метров в бане? Да. Есть комната отдыха, есть большая баня, которой наши помощники топят ее постоянно по вашим предпочтениям. 2 бассейна, то есть 1 ледяная купель, 1 теплый. Также большой холл, то есть вы можете там разместиться в большой компании до 30 человек. До 30 человек. Да. Также своя собственная площадка, опять, которая полностью оборудована. Это там мангал, шампура, казан. Также вы можете у нас приобрести уголь, рожек, веники, аромамасла. То есть своя огороженная площадка даже так? То есть можно выйти из бани, прыгнуть в снег колючий. Многие так и делают. Еще есть у нас замечательная сауна «Ривьера», которая находится у нас в подвале.
со своей уличной площадкой. Там у нас имеется большой бассейн с гейзером. Многие родители предпочитают этот отдых для своих деток, потому что им очень интересно, забавно там проводить свое время. Также у нас там массажное кресло, большой холл, телевизор с караоке. Тоже можно провести хорошо и комфортно большой компанией. А вот на выходные к вам вообще так тоже можно приехать с семьей, просто отдохнуть в субботу-воскресенье? Да? Ну, многие так делают, но которые уже постоянные гости, они уже об этом думают заранее, потому что все-таки, понимаете, это выходные, все хотят отдохнуть, они бронируют и приезжают к нам. То есть у вас как бы бронь все равно как бы суббота-воскресенье немножечко проблематично. Да, просто, да. То есть заранее вам лучше, нужно конечно, заранее. по телефону 717-888. В любое время. В любое время. Да. Еще у нас имеется гостевой трехэтажный дом с сауной. Также там есть массажное кресло, ТВ, караоке, уличная площадка. Многие предпочитают отмечать у нас в этом доме проводы в армию. То есть спокойно тоже вы можете в большой компании разместиться, и кто-то даже уединиться и не мешать друг другу. Все продумали. Вот Да. все продумали. На базе костер все продумано. В нашей жизни не хватает романтики, и мы предоставляем нашим гостям замечательный вип-домик, который располагает всей своей уютной атмосферой к романтическим вечерам, приятным встречам и времяпрепровождению. Все предусмотрели. Да, И не поэтому- хватает, все, что не хватает нашему народу, все Жанна Рафаэловна предоставляет. Да, и мы делаем на это акцент, что людям не надо об этом думать. Мы можем это помочь, организовать, оформить. Самое главное, чтобы вы знали, что вы хотите. Хорошо, а качество услуги какое? Можно говорить здесь много. А качество у вас какое услуги, на ваш Все взгляд? остаются довольными. Не было никаких У вас есть претензий. книга предложений, жалоб? Да, там или да, что? да. У нас, естественно, вы можете оставить нам любой отзыв, негативный, положительный, какие-то ваши пожелания, предпочтения. Мы все это учитываем. То есть у вас практически как в Европе Все честно. и в лучших, скажем так, отелях за границей, да? Ну, стараемся, Стараетесь, да. А скажите, Жанна, а что вот для корпоративных гостей? У вас есть какие-то мероприятия, которыми вы их завлекаете, увлекаете? Конечно, есть те организации, с которыми мы постоянно работаем, и уже для них мы продумываем активный отдых. То есть пейнтбол, спартакиады, футбол, волейбол – это, естественно, настольный теннис. А также мы можем все учитывать ваши индивидуальные предпочтения. Если вы у нас когда-то играли в пейнтбол, мы можем вам предложить там лазерный пейнтбол, детский пейнтбол. То есть мы можем любой найти с вами подход. То есть самое главное – учитывать все ваши предпочтения. Естественно, мы работаем только Профессионалами? Да, с профессионалами. Это раз. А во-вторых, я так чувствую, судя по вашей подготовленности, вы можете даже Олимпиаду привести. Ну, если уж спартакиаду конечно, проводите. конечно. То есть, если будут заявки, Будут заявки, уважаемые чиновники, обращайтесь. Олимпиаду тоже проведут. Конечно. Вот так. Жанна, все это замечательно. У вас на самом деле прекрасная база. Я у вас был. Знаю, как вы встречаете. Дай бог, чтобы все у вас там было хорошо. Но вопрос. Вот сейчас в преддверии Нового года. Что вы можете предложить нашим индикам и гостям? Естественно, мы продумали некую программу, которая будет являться Все-таки сюрпризом. вы ее продумали. Да, продумали, придумали маленькие приятные сюрпризы. И, естественно, наши гости без внимания не останутся. Мы продумали все до мелочей. То есть у вас там будет, в новогоднюю ночь же тоже можно к вам туда, я так Да, понимаю, конечно. приезжать? У вас будет Дед Мороз, Да. в любом случае, Снегурочка, Да. подарки Да, для гостей. конечно. Понятно. А, Жанна, скажите, а что, Новый год в банях встречают вообще? Конечно, каждый Новый год у нас отмечают в банях, и поэтому мы все нюансы учли уже заранее. Я представляю, в Новый год в бане ни разу у меня еще такого не было. Приезжайте. Вы у нас можете разместиться большими компаниями, маленькими компаниями, провести новогоднюю ночь весело, уютно, комфортно, в тепле. Поэтому приезжайте к нам и заранее бронируйте. На всех места хватит. Должно Хватить. Но, тем не менее, руководство старается, чтобы вместить как можно больше. Народу радость подарить, я так Конечно, понимаю. конечно. Ну, вообще здорово. На самом деле, уважаемые телезрители, мы были на этой базе. База хорошая, замечательная база. Мы вот показали вам нарезку. Вы приезжайте, посмотрите, увидите все сами своими глазами. И вы поймете,
что Жанна Рафаэловна не просто так говорит, а все говорит по делу. Правильно я говорю? Конечно. Ну что, Жанна, вообще, на самом деле, прекрасный стол. Я надеюсь, мы сейчас все попробуем. Обязательно. Потому что на самом деле все это вкусно, сытно и полезно. И без добавок, я так понимаю. По-домашнему. По-домашнему. Вот так. Уважаемые телезрители, звоните по телефону 717-800-88. И вот такие прекрасные блюда будут на вашем столе. Ну, к сожалению, наша программа заканчивается. Вот. Огромное вам спасибо, что к нам пришли. И позвольте мне от имени телезрителей, от имени нашего канала вручить вам некоторые подарочки. Вот этот мой диск. Послушайте в свободное от работы время. И вот этот прекрасный керамический чайник. Будете дома пить чай и вспоминать о нас. Хорошо, спасибо. Вот так, спасибо вам. Ну что, программа заканчивается, и мы вас ждем каждую неделю в нашей программе «В гостях на кухне». Всего доброго, до свидания. Мебельная компания «Наша кухня». Прекрасный выбор в вашу квартиру. Проспект Строителей 3А, Калинина 9, Пушкина 45, Антонова 76, проспект Строителей 152Б, торговый центр «Берлин». Ну какая кухня? Ну что, у вас других дел нет? У вас же столько всего. У вас небо, ветер, радость. А тут кухня. Ну разве что совсем чуть-чуть. Разве чтобы утром. Разве чтобы с друзьями. Разве что такая уютная и такая своя. Она просто подождет здесь, пока вы не скажете: а давай сегодня дома. Кухня Мария. Когда кухня в радость. Кухня. Прекрасный выбор в вашу квартиру. Проспект Строителей 3А, Калинина 9, Пушкина 45, Антонова 76, проспект Строителей 152Б, торговый центр «Берлин».